Гостей ярмарки встречают узбекским пловом и шашлыками. Подкрепиться можно сразу же перед покупками. Издалека в глаза бросается палатка с яркими изделиями с коми-орнаментом. В День Республики вязаные шапки, варежки и сувениры расходятся на ура. Кстати, их изготавливают уже 8 лет и отправляют в 9 городов России. А скоро коми-узоры уедут и в Москву. У нас основное производство в поселке Аджуром, рядом с Сыктывкаром. Вот, мы построили там мастерскую, и там вот занимаемся производством. А так еще нам город помогает. Вот здесь центр ремесел, на Орджоникидзе недавно выделили помещение, там вот у нас как выставочный зал. Очередь собирается у овощной палатки. Удивляет, но она на ярмарке единственная. Из Пезмага-Каткировского района. Сыктывкарцы в основном покупают морковь, лук и картофель. Кстати, стоит король огородов в этом году рекордные 50 рублей за килограмм. Почти в 2 раза дороже, чем в столичных магазинах. Зато, объясняют, без всякой химии. Дожди затопили картофельные поля частников и совхозов. Большим спросом пользуется и молочка. А вот первые 10 килограммов каткировского масла ушли за час. Ярмарки я приветствую, потому что здесь есть выбор товара для продуктов народного питания, для людей, для граждан, для нас. Потому что здесь, скажем так, натуральные продукты, натуральный товар, допустим, с грядки, с огорода, в первую очередь, и яблоки, допустим, и картошку, вот когда позднее будет, допустим, эти ярмарки нам будут брать. Поэтому в этой части они привлекают, что никакой там сетевых магазинов, а именно с огородов, вот этот товар, с которым есть овощи, фрукты и другие товары, и мясо в том числе. Для модниц изделия из бисера, а для тех, кто заранее готовится к зиме, валенки и теплые тапочки из войлока. Впрочем, самыми популярными на ярмарке оказались точки с растениями. Наталья Ящик долго выбирает яблоню, решает посадить на дачу медуницу. Чтобы еще больше украсить нашу республику. Потому что если каждый житель нашей республики будет вот так заботиться о своем крае, то нам еще интереснее, веселее, лучше будет жить. Крыжовник, смородина, малина, клубника, цветы и деревья. Сажать их и пересаживать самое время. Сейчас они хорошо приживутся и успеют адаптироваться к холодам. Поэтому и велик на них спрос у горожан. Сейчас сезон для кустарников и многолетников. И в основном люди, конечно, предпочитают это пеларгонии, фуксии, это комнатные растения. Ярмарка этим и хороша. И очень большой хвойники сейчас сажают в основном. Традиционная ярмарка удалась и в этом году, говорят жители города, гости и сами представители торговли. Это хорошая возможность предложить свой товар, тем более в праздник. Анастасия Тюрина, Олег Жуковский, телеканал Юрган.